Епіцентром свята стала театральна площа. Її не впізнати одне з найулюбленіших місць відпочинку криворіжців стало ще більш сучасним і комфортнішим. Архітектори та будівельники постаралися і у сучасному ансамблі зберегти старовинне і неповторне історичне обличчя міста. Город Криворог завжди приподносить своїм жителям до будь-якому із знаменательних дат. якийсь подарунок. От і сьогодні ми бачимо, що на этой площади собрались люди для открытия в первой очереди реконструкции Карла Маркса. На сегодняшний момент выполнены работы с благоустройства возле Укрпочты. Это памятник Тараса Григорьевича Шевченко. Установлен памятный знак почтовой улицы. И открыта уникальная театральная площадь, где будут отдыхать жители нашего города. Были обустроены клумбы, построены новые сети, установлено 22 криворожских фонаря. И пройдя через площадь, нам открывается великолепный вид на парк имени Гагарина. И для того, чтобы перейти в этот парк, был реконструирован пешеходный мост. Были восстановлены все несущие конструкции. Також встановлені фонарі, а почесних гостей зустрічали Юрій Вілкул, Криворізький міський голова, та керівники районів міста Дмитро Калєсніков та народні депутати України змогли на власні очі побачити, як швидко кривий ріг змінює обличчя, які перетворення дивують не лише криворіжців, а й дозволили місту поточному році вибороти перше місце з благоустрою серед великих міст Дніпропетровщини. Уже стала гарожо традицією перед праздниками. От. Перед Днем Независимости, День Государственного Флага. Мы много объектов в нашем городе открываем. Нет ни одного района нашего города, где бы не открылся новый сквер, новые детские игровые спортивные площадки, большие велосооружения. То есть мы стараемся, чтобы город постоянно становился уютнее, красивее, лучше. Сегодня мы присутствуем в Центральном городском районе на открытии вот такого, я думаю, что понравится каждому человеку вот такой площади, вот таких пешеходных фонтанов. Я думаю, что и мост, наш парк Гагарина, и... Все сооружения здесь заиграли, лучше становятся. Это часть тоже плана реконструкции, то, что мы обещали, и делаем реконструкции Карла Маркса. Вы видите, делаются фасады домов и приводится в порядок. Наша первая улица, которая была в нашем городе, почтовая. Добрый путь, сказать, этой площади, чтобы здесь люди получать удовольствие, могли отдыхать мы ее еще немножко озеленим більше зробимо уютною. на оновленні театральній площі розташовані два пішохідних фонтани, встановлені сучасні ліхтарі з символікою міста. Будівельні роботи проведено за рахунок обласного та міського бюджетів. Їх вартість склала 33 мільйони гривень. Також проведена реконструкція мосту, що з'єднує площу з парком імені Гагаріна. Під час будівельних робіт врахували і інтереси людей з особливими потребами, влаштувавши перехід і для них. Все це у святкові дні презентували криворіжцям, які, як зазнав в губернатор області безперечно заслуговують на шану та повагу на свято. Дмитро Калєсніков теж приїхав не з пустими руками. Керівництво міста були вручені ключі від чотирьох навантажувачів. Я хочу весь наш родний міст поздравити з двома великими государственними праздниками: з днем державного флага і з днем независимості. Я хочу пожелати кожному криворожанину каждому жителю нашего благословенного родного города здоровья, удачи, счастья и благополучия. Вы знаете, уважаемые земляки, наш город особый. Кроме того, что он индустриальный центр, индустриальное сердце страны, это город самой высокой промышленной концентрации, это еще город культурный. И главным нашим достижением являются наши жители, наши люди. Это трудолюбивые, спокойные, мужественные люди, которые делают индустриальный щит для нашего государства. Благодаря инициативам нашего президента Виктора Федоровича Януковича мы сегодня имеем возможность вручить нашему городу фронтальные погрузчики. Мы хотим, чтобы город Кривой Рог не только был индустриальным центром, он должен стать зеленым центром Днепропетровской области. И мы ставим перед собой эту задачу. За этот год сделано очень много. Мы модернизируем промышленные предприятия, мы открываем новые предприятия, мы строим водоводы, газопроводы. Все это делается для того, чтобы жителям Днепропетровской области, жителям нашего родного города жилось комфортнее. Поэтому я еще раз хочу каждого из вас поздравить с праздником. Счастья, добра, удачи и здоровья. Машини придбані за рахунок обласного та міського фондів охорони навколишнього середовища у рамках реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Ця техніка дозволить в місті Дуже краткі характеристики. Погрузчик способен підіймати 13,5 тонн груза на висоту 4,2 метра, емкость ковша 3,3 кубічних метра, що дозволяє виконувати Практически будь види роботи, которые будуть для нас необхідні. Далі гості відвідали виставку майстрів Петриківського розпису, яка розташувалася у фойє міського академічного театру імені Шевченка. Криварістів привітав і народний депутат України Костянтин Павлов. Хочеться особо відметити, що криворожання вносять огромную лепту іменно в розвитку державності в нашій стране. Я сьогодні, для примеру, посетил. Северный телекомбинат. мы запустили в работу два большегрузных БелАЗа объемом 130 тонн. На территории города открывается колоссальное количество новых объектов, проводится благоустройство. Вчера завершился первый этап реконструкции замечательного парка в Жовтневом районе. Проводится комплексная реконструкция практически с нуля станции Раковатой. Строится новая амбулатория семейной медицины. Новейшие объекты благоустройства которая фактически и есть колоссальный вклад наших земляков в то, насколько наше государство будет единым, мощным и равным в Европейском Союзе. И от того, насколько каждый из нас будет вносить свою лепту на своем рабочем месте, на своем участке, и зависит мощь и экономическая независимость нашего родного государства. Поэтому я от всей души хочу поздравить всех дорогих ребята, всех жителей нашего замечательного государства с днем независимости Украины, с днем государственного флага и пожелать, чтобы еще многие-многие годы мы чувствовали себя независимыми. Главное святковое действо, та концерт, присвяченный дню независимости, прошел на сцене театру. Я от всего сердца желаю каждому из вас, вашим семьям, нашим ветеранам счастья, удачи, добра, здоровья, любви, благополучия. Я хочу, чтобы наш город процветал. Я хочу щастя нашому родному городу. З праздника! Детальний репортаж святкування дивіться 24 серпня в інформаційному випуску Криворізької державної телерадіокампанії.